Поиск работы для переселенцев с Донбасса чаще всего начинается с регистрации в центре занятости. По словам заместителя директора Бердянского центра занятости Ларисы Михайленко, на сегодняшний день у них на учете состоит 221 человек из числа временных переселенцев из зоны АТО. И четверо переехавших в наш город из оккупированного Крыма. В основном работу ищут такую, которая соответствует их квалификации, профессиональному опыту. И хотят, конечно, они уровень зарплат такой, какой они имели по предыдущему месту работы. С этим вакансии, конечно, по Бердянску сейчас очень мало, потому что закончился сезон. Мы стараемся, конечно, работать с нашими переселенцами адресно, то есть изучать, смотреть проблемы, как человек может трудоустроиться, посмотреть, ну, что ему может помочь трудоустроиться, может быть, предварительно обучить, простажировать. Лариса Михаленко подтверждает, что трудоустроиться в Бердянске непросто. Сегодня Центр занятости может предложить всего 12 актуальных вакансий. Есть специалист-бухгалтер, есть водитель, есть слесарь, плотник, есть специалист по компьютерным системам, слесарь-сантехник несколько вакансий слесаря сантехника. Но ну, они не сезонные, они постоянные уже эти. Вот. Оплачиваемые все, в общем-то, весь социальный пакет. Одно из направлений работы с переселенцами, ищущими работу – проведение тренингов по трудоустройству. Со вчерашнего дня в нашем городе в рамках всеукраинского проекта трудоустройства и развития трудовых ресурсов» для временных переселенцев организованы специальные тренинги. Проходят они в Центральной библиотеке. Сюди приходять люди, які готові ефективно шукати роботу. Або ж ми їм пропонуємо різні методики, і, власне, бачимо, що ці методики, скоріш за все, будуть корисними для людей, тому що ми програємо їх під час рольових ігор, під час групових завдань, під час обговорень. Тобто, це є ефективним моментом для того, аби засвоїти інформацію. Ми працюємо із центром зайнятості. Ми працюємо із соціальними мережами. Ми працюємо із сайтами для поширення. На тренинге люди получают интересную и полезную информацию касательно техники поиска работы. Как презентовать себя работодателю? Гдіскати роботу, які питання задавати на собі Ми проводимо тренінги э, з знайомством, з обговоренням очікування учасників з рольовими іграми, з груповими завданнями, з індивідуальними завданнями, з проговоренням моментів, які раніше не виходили, на що звернути увагу з якимись фішечками, які варто примінити для того, аби ефективно працевлаштуватися. Звичайно, ж вчимо it ті технологіям, тобто, наприклад, створення електронної скриньки, власне, яка буде. Корисною для майбутнього роботодавця, і так само після групових ігор ми все це обговорюємо в кінці. Виводимо для себе висновки, що було корисним, що не було корисним. Участие в тренінгах безплатне. В них можуть поучаствовать всі желаючі. Нужно тільки заповнити регистрационную анкету, яку можна отримати либо в центрі зайнятості, либо у бердянського куратора проекту Єліни Буркут в центральній бібліотеки. Після тренінгів ми найчастіше дійсно допомагаємо працювати з ПК, тобто освоєнням ПК. Ми допомагаємо створювати електронні скриньки, допомагаємо надсилати листи, допомагаємо створювати резюме та супровідний лист. І власне допомагаємо після того освоювати будь-що з того, що було на тренінгу розглянуто менше. Можна в будь-який момент підійти зареєструватися, і ви будете запрошені на наступні тренінги. Наприклад, наступний у Бердянську тут, 12-13 листопада, дводенний тренінг з одного. 12 до 15. Марина Архангельская приехала в наш город вместе с маленьким ребенком полтора года назад из Донецка. У женщины высшее техническое образование. У меня там осталась замечательная работа. Я работала инженером на железной дороге. Здесь ни инженеры, ни железная дорога. К сожалению, никому не нужны. Хотя я чувствую, что это мое призвание. Через центр занятости женщина нашла сезонную работу, но теперь снова стала безработной. И с помощью тренингов очень хочет реализоваться как специалист. Данные тренинги открыли, приоткрыли глаза на ситуацию, на стиль поиска работы. Потому что то, те методы, которыми я раньше пользовалась, они на самом деле не действенны. Объявления даются с некоторым опозданием. Звонишь, а персонал уже набрали. В основном заработная плата, уровень заработной платы оставляет желать лучшего. Я люблю узнавать новое. Я пришла на этот тренинг. Да, да, теперь я знаю, как искать работу. Я поняла, что нужно не терять веры в себя, не забывать свои, свою фантазию, мечты, быть креативным человеком и ничего не бояться.